Никак не проходит кашель, в чем же причина? Иногда кашель может длиться неделями после перенесенной простуды или гриппа, из-за ослабленного иммунитета или индивидуальных особенностей детского организма. Причиной длительного кашля также может быть аллергия или астма. Также вирусная инфекция или инфекционное заболевание, которое осложнилось бактериальной инфекцией, например, пневмония. Постназальный затек, например, при хроническом рините, вазомоторном рините или аллергическом рините. Также всем известный на сегодняшний день это коклюш. Если ребенка беспокоит кашель, необходимо осмотр ребенка врачом и после этого назначение адекватного лечения. Важно помнить о принципе: лечим не сам кашель, а его причину. Уже 20 февраля я проведу у себя в телеграм-канале эфир, называется «Кашель». Чтобы зарегистрироваться на эфир, пройди в описании к этому видео, я оставил ссылку на телеграм-канал «Простуда под контролем». На этом канале пройдет эфир 20 февраля. Жду тебя на эфире.